Друзья, всем привет! С вами Вероника Никитенко и Центр Алхимия. У нас на носу полнолуние, которое случится 23 мая, если мне не изменяет память. У нас сегодня будет 4 варианта расклада. Первый, второй, третий, четвертый. Нажимайте в тайминге на тот, который вам интересен больше всего. Можете использовать не просто варианты, можете использовать эти послания еще и как некий символический ключ, который вы хотели бы для себя получить. Смотреть будем коротко, совсем 4 коротких вопроса. Откуда вы сейчас стартуете вообще? Препятствия или какие-то возможные вызовы, с которыми вы столкнетесь, путь, который вам предстоит пройти вернее, и конечный результат какой-то. Ну или может быть какая-то новая цель. То есть я предполагаю, что у нас этот расклад будет действителен в течение ближайшего лунного месяца, то есть от этого полнолуния и до полнолуния следующего. Если вы вдруг смотрите этот расклад не в 2024 году или не в мае месяце, то используйте эти ключи для любого периода времени, ориентируясь на то, что мы будем говорить о некоем лунном месяце от полнолуния и до полнолуния. Вот. Ну и я надеюсь, вы выбрали в тайминге тот вариант, который вам понравился. Напоминаю вам о том, что у нас стартует курс обучения по Таро для новичков. Если вы знаете значение карт, но у вас возникают сложности с трактовкой раскладов, пишите нам в контакты, указанные в описании к этому видео в Telegram, и приходите к нам учиться. И обязательно купите книжку-малышку, которая точно вам поможет, даст полезные советы, поднимет настроение и вообще немножечко поможет вам увидеть вашу жизнь с другой стороны. Ну, а мы будем начинать. Итак, первый вариант. Все, кто выбрали первый вариант, всем привет. Давайте смотреть, что же у нас там есть интересного в вашем поле полнолуния и куда вообще все это двигается. Куда это все двигается? Так. Итак, вопрос номер 1. Начало. Да, вот некое начало полнолуния, отправная точка, откуда вы сейчас будете начинать буквально с завтрашнего дня. Давайте смотреть. Начинать вы будете вообще с любой ситуации, которая касается прежде всего темы работы. Работы, какого-то делания, какого-то творчества. У нас вышел здесь третий маг. Это история, которая говорит о том, что впереди у вас очень много дел. И работать, судя по всему, вы будете один или одна. Здесь нет никаких помощников, здесь нет никаких людей, которые вам мешают. Здесь нет людей, с которыми вы советуетесь по поводу или без. Да что такое, простите. То есть это какая-то история, которая касается непосредственно лично вас. Все, что есть в вашей голове, какие-то идеи, какие-то планы на будущее, вот этим вы будете заниматься. То есть, по сути, с 23 мая у вас начинается очень ответственный период, который целиком и полностью будет зависеть от вас, а не от каких-то людей. Здесь любые ситуации так или иначе будут связаны непосредственно только с вашими действиями. У многих людей здесь изменится работа, что-то поменяется в работе, у многих людей появятся какие-то ресурсы, с помощью которых вы сможете создавать нужный вам продукт, не знаю, нужную вам услугу, как-то в своем коллективе формировать психологический климат. Ну и в том числе что-то делать очень интересное со своей жизнью. Мне нравится эта карта. Пожалуй, это мой самый любимый маг в этой колоде, потому что он показывает в буквальном смысле какое-то квантовое пространство. Настолько быстро здесь двигаются процессы, настолько быстро работает мышление человека и сам человек, что кажется, что ничего не происходит. Но на самом деле вы будете делать очень много вещей. Да, возможно, не у всех людей будет здесь получен в этот месяц какой-то нужный вам результат, потому что это активный процесс создания чего-то, но еще пока не получение какого-то результата. То есть, по сути, вы стоите в начальной точке своего пути, поэтому обратите внимание на обучение, обратите внимание на оттачивание навыков профессиональных и личных.
Обратите внимание на то, что сейчас наступает отличный момент для того, чтобы вы свою жизнь сделали такой, какой вы ее хотели бы видеть. Обязательно приходите к нам на курсы для новичков по Таро, пишите в контакты, указанные в описании к этому видео, потому что там в группе под моим наставничеством, собственно, вы сможете узнать о Таро то, что вы не могли понять или не знали, как это использовать. Переходя ко второму вопросу, препятствия. Жизненные препятствия, внешние препятствия, с которыми вы столкнетесь в течение этого лунного месяца. Что здесь будет за препятствие? Здесь у нас башня, которая говорит, по сути, что, наверное, главное препятствие – это не столько препятствие, сколько вообще разрушение чего-то, пересмотр чего-то. Здесь что-то изменится, здесь ваши планы первоначальные, войдут какие-то изменения, какие-то новости, что-то такое, что будет касаться, может быть, у кого-то темы недвижимости, может быть, у кого-то места жительства, может быть, у кого-то каких-то, не то чтобы даже планов, а очень устоявшихся структур. Если говорить про карьеру и про работу, многих, кто выбрал первый вариант, действительно ждут какие-то интересные, удивительные события, когда то, что вы, может быть, делали, придется делать как-то иначе, может быть, придется переделывать. Но мне хочется сказать, что в этой башне сосредоточено не то, что вы будете переделывать, а то, что вы никогда не будете возвращаться к тому, что вы делали ранее. У вас тут какое-то будет принципиальное изменение мышления и способа действия в том числе. Значит, главное препятствие, еще я бы описала здесь так. Внешняя среда, внешние события каким-то образом ворвутся в вашу жизнь, что-то там подсветят ненужное, что-то такое, что не несет для вас никакой пользы, не нравится вам. Я бы сказала, вот что-то такое, что может случиться, но вам оно по сути не нужно. И вот это вот может случиться, сама по себе жизнь и как-то уберет. Здесь возможны какие-то нарушения сроков, чего бы то ни было, договоренностей каких-то. Здесь может быть какой-то внезапный отказ второй стороны без уведомления. В общем, какая-то новость неожиданная. Что-то поменяется неожиданно. Не обязательно в плохую сторону, кстати. Потому что многие новички, которые видят башню, сразу пугаются и думают, катастрофа, это кошмар, кошмар. Нет, это не всегда кошмар. Не всегда эта карта несет какие-то печальные события, не всегда она несет какие-то переживания. В большинстве случаев она говорит исключительно только о том, что что-то, на что вы, может быть, строили какие-то планы, отваливается, потому что это наступить на какие-то ваши новые грабли, а вы изменились, и вам это не нужно. И поэтому, собственно, вот эта вот вещь, она куда-то исчезнет, просто растворится. Не всегда это связано с переживаниями. Вот. Значит, путь, который вам предстоит пройти в этом лунном месяце. Путь, который предстоит пройти. Ну вот как будто бы путь пройти через свои страхи и переживания, через какие-то свои «не хочу», через какие-то свои сомнения, через какие-то свои требования, ограничивающие убеждения. В общем, справиться, я бы сказала, здесь с самим собой, не загоняться, прежде всего научиться держать себя в тонусе, потому что восьмерка мечей, второй тота, карта такая очень неприятная, сложная, говорящая о том, что ваши какие-то действия, ваши мысли сталкиваются с определенными требованиями от внешней среды, и это вызывает у вас какой-то внутренний трепет, напряжение, стресс, поэтому это может быть несколько стрессовый месяц, и вам с этим месяцем нужно будет справляться, потому что ситуация будет какая-то непонятная, да? Нет очевидных «да» и нет очевидных «против», есть какие-то внутренние переживания, какие-то внутренние загоны, которые будут вам препятствовать и с которыми вы, судя по всему, будете бороться. Но что же у нас будет в конечном итоге? Какой у нас будет конечный результат? Что он нам принесет? Принесет он нам стойкость. Во-первых, стойкость, достоинство, внутреннюю все-таки опору на себя, уверенность в том, что вы контролируете ситуацию и пытаетесь как-то с ней справиться. Я в этой десятке не вижу пока в этот лунный месяц каких-то серьезных, значительных результатов положительного характера, потому что процесс тут все-таки только начинается, и здесь какие-то значимые финансовые или прочие результаты будут позже. Но здесь главный результат в том, что вы возьмете под контроль какое-то определенное дело, какую-то определенную ситуацию. Вы будете ее контролировать,
Вы будете ее усилием воли направлять именно в то русло, которое вам интересно. Здесь история не сдаваться, не отходить назад, не упускать те шансы, те возможности, которые вы планируете все-таки получить, идти к ним, преодолевать свое внутреннее сопротивление, как-то преодолевать какие-то, как вам будет казаться, агрессивные выпады внешней среды. Но здесь нет агрессивных выпадов на самом деле в этой десятке жезлов. Здесь история про то, что среда живет по своим законам, и вы должны эти законы подчинить себе, то есть заставить работать что-то себе на пользу. Вот какой результат вы в итоге получите. То есть вы заставите что-то работать на свою пользу, приносить вам какой-то результат, будь то финансовый результат или что-то еще. Для многих людей, у кого здесь вопрос касается отношений, или для многих людей, которые сейчас находятся в состоянии поиска, внутреннего или внешнего поиска любимого человека своего, здесь история пока говорит о том, что вряд ли в этом месяце произойдет какое-либо знакомство, потому что пока здесь история только про то, что даже если и будут в вашем поле появляться какие-то мужчины или женщины, они все будут отваливаться, потому что с ними изначально ничего не может быть. То есть такие вот пустые какие-то люди, ничего не значащие для вашего внутреннего мира. Вот такая у нас здесь в первом варианте получается ситуация. На дне колоды у меня девятка чаш, которая говорит о том, что в принципе, несмотря на такие сложные, достаточно ответственные карты, внутри вы будете преисполнены хорошего настроения, удовлетворения, счастья и уверенности в себе. И жизнь ваша в целом находится в состоянии абсолютной, полной, тотальной безопасности. Вот какая-то здесь такая история. Вот. Но плюс тут что-то произойдет. Опять же, смотрите, недвижимость, дом. Там была башня. И здесь у нас в начале колоды четверка пентаклей. То есть как будто вот весь ваш такой закрытый, уютный, укромный мир будет вами утрачен. Будет вами утрачен. Вас это, с одной стороны, внутренне будет немножечко волновать и беспокоить. Но зато взамен вы в конечном итоге обретете счастливого, любящего вас человека. Независимо от того, мужчина вы или женщина. Здесь встреча со своей любовью, и здесь новые какие-то жизненные перспективы рисуются, с возможностью познания мира, какой-то счастливый случай, счастье, любовь, брак. Вот. Судьбоносная, причем встреча. Мне хочется сказать, что здесь люди в первом варианте рано или поздно встретят человека, который действительно послан им свыше. Ну, если вы еще, конечно, его не встретили, потому что для многих людей здесь, может быть, и есть история уже про имеющуюся встречу. Вот такие дела, ребята. Пока-пока. Мы переходим к варианту номер 2. Вариант номер 2. Привет. Давайте будем смотреть, что же там есть интересного у вас. Напоминаю, что если вы интересуетесь Таро, обязательно приходите к нам учиться. Пишите в контакты под описанием этого видео к нам в Телеграм и записывайтесь на курсы Таро для новичков. Там в группе вы сможете узнать очень много интересных вещей о Таро и разобраться с теми вопросами, которые не дают вам возможности полноценно работать самостоятельно. Это была минутка рекламы, а мы входим в наш расклад. Так, у нас будет 4 карты. У нас будет 4 карты. Так, поехали. Отправная точка, начало. Откуда вы сейчас начинаете этот лунный месяц? Десятка мечей. Начинаете вы этот лунный месяц с состояния крайней степени истощенности и усталости. Я бы даже сказала, какого-то ментального паралича. У многих людей здесь чувство какой-то глубокой внутренней скорби, переживания, замкнутости. Вот вроде головой вы трезво понимаете все, что с вами происходит, но внутри, как говорится, на душе и на сердце настолько тяжело, настолько плохо, что вот эти мысли все, попытки, может быть, я бы сказала, предсказать, к чему здесь придет ваш какой-то мир, мешают вам наслаждаться этой жизнью. То есть какие-то здесь мысли и переживания, как быть дальше. Не то, чтобы вы будете переживать о чем-то, что у вас заканчивается. Здесь именно мысли, как быть дальше, что делать с этим дальше. Препятствия или вызовы, с которыми вы столкнетесь на пути.
Здесь соблазны и искушения. Главное препятствие, главные, наверное, вызовы внешние – это ваши проверки с разных сторон, причем для многих людей здесь проверки с точки зрения какого-то именно сексуального контекста, потому что 7 кубков у нас это такая карта, знаете, карты противоречия, карты проверочки. А соблазнишься ты на меня или не соблазнишься? То есть здесь какие-то чрезмерные вот вещи, да? То есть очень внимательно в течение этого времени суметь найти силы и преодолеть любые соблазны внешней среды, потому что соблазнов здесь, судя по всему, будет много. И женщины, и мужчины, и флирт, и что-то еще. У кого-то может быть какой-то допинг, у кого-то ощущение, знаете, что я вот такой человек, золотой ребенок, держащий мир, так сказать, за золотые яички, делаю, что хочу, творю, что хочу, и такие вещи могут быть. Поэтому здесь очень важно соблюдать дистанцию и понимать, что несмотря на какие-то сложности, с которыми вы столкнетесь в течение этого периода, которые будут связаны с утратой вашего направления, вашего пути или того, что вы делали, ни в коем случае не поддаваться ни на какие соблазны. Будь то соблазны просто визуальные, когда вы на что-то смотрите и что-то там в своей голове фантазируете, либо когда это соблазны реально физические. Держать себя в тонусе. Путь, который вам предстоит пройти в этом месяце. Новый путь какой-то, новое начало в буквальном смысле, новый старт. В этом месяце вам предстоит сделать какой-то первый, такой вот осмысленный, я бы сказала, шаг в неизвестность, но осмысленный, опять же, тоже не очень хорошо подходит к шуту, потому что если говорить о шуте, это прежде всего внутренний импульс. Здесь нет никакой осмысленности, здесь просто какой-то возникающий посыл, какая-то потребность, которая выводит вас на совершенно новый путь. Причем посыл и потребность здесь вполне себе искренние. В шуте нет обмана, нет предательства, нет никаких лукавств. Вот в этой карте есть, да, а в шуте нет. Здесь искренность, чистота, умиротворение и покой. Поэтому я бы сказала, что здесь главная история вашего пути – это то, что у вас начинается новая жизнь, в прямом и переносном смысле этого слова. Для многих людей это будет касаться вопросов детства и родительства, то есть на авансцене будут какие-то роли, которые связаны с детьми, независимо от того, сколько вашим детям лет. Может быть, кто-то задумается о рождении ребенка, может быть, кто-то задумается о том, что будет, когда там у моих детей родятся дети. Может быть, кто-то наконец-таки задумается о том, не добавить ли мне в свою жизнь немножко детского любопытства, немножко детской непосредственности, для того, чтобы сделать себе немного проще, перестать, опять же, думать бесконечно о каких-то вещах, принимать все близко к сердцу, и относиться к жизни легко и просто. Здесь в вашей жизни главная история этого пути касается прежде всего, опять же, темы в реализации своих желаний. Я хочу это сделать, я попробую. Шут всегда говорит: я хочу это сделать, и я попробую. Вот главная история вашего пути: я попробую. И вы должны пробовать, вы должны строить перед собой новые планы, вы должны радоваться, вдохновляться, потому что в шуте очень много радости, вдохновения, любознательности, вообще прекрасное очень время. Конечный результат или цель, да? Ну, конечный результат или цель, вот у нас конечный результат в виде результата сразу вышел. То есть конечный результат этого пути и вообще этого месяца будет прежде всего в том, что завершится окончательно и бесповоротно что-то в вашей жизни, что вы созидали довольно продолжительное время. У кого-то, может быть, эта тема касается года, у кого-то месяца. У кого-то может быть недели или квартал, то есть какой-то определенный срок. Во-вторых, конечный результат – это поездка. Это поездка, это какие-то планы, которые вы будете претворять в жизнь в будущем. То есть у меня складывается ощущение, что здесь сейчас в течение этого лунного месяца в вашей жизни должна решиться какая-то очень важная история. В ходе этой истории вы получите для себя новые возможности, реализации которых будете заниматься после того, как будет завершен весь какой-то этап, не знаю, связанный с поездками, с встречами, с подписаниями, может быть, каких-то бумаг, с получением денег и так далее. У многих людей здесь такая вот прям история, граничащая, знаете, с новой жизнью полностью, потому что сделали первый шаг, и тут же он завершается, рождается что-то новое. Ну и цель
главная цель этого аркана 21-го Вселенная, она касается именно того, что я хочу, чтобы уже наконец-таки все завершилось, поставить все точки над «и» и двигаться дальше с четким пониманием того, что меня ждет. Вот что здесь у нас будет присутствовать во втором варианте. Поэтому, ребята, я вам желаю удачи, я вам желаю быть внимательными, ни в коем случае не идти на поводу у любых каких-то соблазнительных предложений, попадающих в ваше поле. Потому что, судя по всему, если вы натолкнетесь на эти соблазны и соблазнитесь, то вы получите для себя не вот это замечательное, а нечто совершенно другое. Потому что здесь мы говорим о препятствиях, это препятствия, с которыми вы столкнетесь. То есть что-то, что надо преодолеть. Если это будет преодолено, значит все будет хорошо. Если не будет преодолено, ну, последствия имейте в виду, будете понимать сами. На дне колоды у меня рыцарь кубков. Здесь история про... в буквальном смысле фигура мужа. Да? То есть если вы мужчина, значит речь идет о том, что главная ваша история до конца этого лунного месяца – это либо жениться, либо найти женщину, которую вы будете любить, либо как-то вот возлюбить свою жену. Если вы женщина, то же самое касается вас. Либо встретить мужчину, который станет вашим мужем, либо полюбить своего мужа, либо разглядеть в нем своего мужа. В общем, что-то, что касается темы мужчин. И колода у нас начинается с 8 кубков, которая говорит о том, что в принципе не стоит переживать о том, что для тебя больше не имеет никакого значения. Наслаждайся, радуйся жизни, потому что перед тобой открывается масса новых перспектив, которым ты точно будешь счастлив, потому что это те перспективы, которые ты сам хотел. Вот такая история. А я с вами прощаюсь. Возвращайтесь к нам снова, приходите учиться. Пока-пока, до новых встреч. Все, кто выбрал третий вариант, всем привет. Это Машенька, юного таролога, который любезно одолжил мне ее для записи видео. Давайте смотреть, что же будет там у вас впереди в этот лунный месяц, какие у вас будут интересные события. Посмотрим. Итак, начало, отправная точка. Откуда вы начинаете? 8 жезлов. А начинаете вы с дороги. Вот этот лунный месяц вы начинаете с дороги. Вы начинаете с каких-то активных действий, с какой-то беготни, с какого-то напряжения. Напряжение не в плохом смысле этого слова, а напряжение в контексте очень много дел, нужно везде успеть. С какой-то, может быть, спешки, но при этом с концентрацией внимания, с четкого понимания того, что вы хотите. Мне кажется, что достаточно много будет перемещений каких-то в течение этого промежутка времени. Препятствия или вызовы, с которыми вы столкнетесь. 9 жезлов. Достоять на своем, доказать свое, полностью отдаться своим внутренним ощущениям, научиться действовать так, как вам подсказывает ваше сердце. То есть какое препятствие? Будет возникать сопротивление, будут возникать в вашей жизни ситуации, когда вы не будете хотеть этого делать, когда что-то будет вас беспокоить и какие-то будут возникать треволнения. Вот эти препятствия нужно преодолеть. То есть нужно расслабиться, нужно не стрессовать, нужно учиться дышать, использовать какие-то дыхательные упражнения, заниматься цигун, йогой, не знаю, каким-то другим видом спорта, для того, чтобы расслабить свое внутреннее я, для того, чтобы вы могли более легче двигаться к тем целям, которые ставите перед собой. Не забывайте, кто хочет учиться Таро, что 9 жезлов Таро как раз означает навык, развитие навыка чтения карт в абсолютном согласии со своей интуицией. Поэтому, если вы хотите знать о Таро больше, пишите нам в контакты, указанные в описании к этому видео, и приходите. Третья карта. Путь, который вам предстоит пройти в течение этого месяца. Абсолютно довериться событиям. Во-первых, пройти путь каких-то переездов, путь переезда, путь поездок, может быть, далеких каких-то поездок заграничных. Полностью отдаться течению своей жизни, начать вот как-то с чистого листа, поверить, что у вас начинается новый, очень счастливый жизненный этап. Вот такой путь придется пройти. Конечный результат или цель, которую вы получите. Интересное кино. Но, видимо, действительно здесь что-то только начинается, потому что конечный результат или цель выражен в том, что вы получите для себя некое подтверждение своей выносливости, своей упертости, упрямости, своей внутренней силы,
каких-то конфликтных ситуаций, где вы будете не бояться конфликтов, где вы не будете пытаться их избежать, а где вы будете учиться говорить, доказывать свое, убеждать в чем-то людей и, собственно, предъявлять себя этому миру без стеснения. Поэтому я рискну предположить, что в третий вариант гиперполезен для тех людей, кто испытывает какие-то сложности вообще в конфликтах, когда страшно что-то потребовать, страшно что-то сказать. Даже если вы говорите и чувствуете при этом все равно какое-то напряжение, вот этот месяц будет вас учить не напрягаться. Не напрягаться, абсолютно тотально быть уверенным в своей победе, не бояться звонить, писать, приходить, встречаться, озвучивать свои мысли, предъявлять какие-то свои претензии. То есть здесь конечный итог этого пути – достучаться в буквальном смысле до небес, донести небесам свои мысли и мнения и вот прямо-таки убедить всех в том, что вы лучший красавчик и с вами будет шикарно и прекрасно. Вот такая у меня здесь в третьем варианте рождается история. На дне колоды у меня двойка кубков. То есть к концу этого месяца однозначно вы успокоитесь, чувствовать себя будете расслабленно, хорошо, прекрасно, все будет чудесно. Начинаете вы с новой жизни, сейчас очень важный этап грядет, обратите на это внимание, потому что он даст вам возможность преодолеть действительно какие-то внутренние сопротивления, внутреннюю растерянность, стеснительность и так далее, и обрести для себя как хорошую жизнь, хорошую работу, хорошие деньги и так далее. То есть чему-то нужно будет учиться новому, будьте к этому готовы. Ну а мы на этом завершаем наш третий вариант и переходим к четвертому. Пока-пока и до новых встреч. Четвертый вариант. Всем привет. Давайте смотреть, что же вас ждет в течение этого лунного месяца. С этого полнолуния до следующего полнолуния. Что там будет у вас интересного? Так. Ну ладно. Хочешь сюда? Пойдем сюда. Так, ну поехали. Итак, вариант номер 4. С чего вы начинаете? Стартовая точка этого полнолуния для вас. Семья, деньги, работа, хорошее самочувствие, довольство собой. Все прекрасно, все замечательно, все чудесно. Куда вы двигаетесь, ребята? Препятствия или вызовы, с которыми вы столкнетесь? Что там у нас на пути где-то вот ждет вас? А на пути здесь многих людей ждет какая-то встреча, контакт, общение, письмо, сообщение, новость от человека, который будет нести вам некую важную информацию, которую нужно будет как-то быстро обработать и что-то с ней сделать. Как будто какое-то решение, какое-то, не знаю, предписание, направление, указание пути, маршрут и так далее. В общем, все, что связано с целями и задачами по развитию вашей работы, вашей жизни, что-то еще. Какая здесь главная история может быть? Раз уж у нас здесь вышла и семья, и жизнь стабильная, и деньги одновременно с этим, и в качестве препятствия выходит рыцарь мечей, он же второй тота, король. Кто не знает, приходите к нам на курсы, пишите в описаниях к видео. Это человек, который может стать для вас некой препоной в решении ваших рабочих или финансовых вопросов. Какие-то нормы, какие-то требования, регламенты, что-то здесь надо будет обойти для того, чтобы получить для себя то, чего вы хотите. Может быть, это, кстати, какой-то конкретный мужчина, может быть, это какая-то конкретная женщина, потому что второе, короли и королевы, это не всегда мужчины и женщины. Люди у нас такие, что внешне может выглядеть одно, а внутренне быть совершенно другое. Да? Мужчина может быть очень такой эмпатичный, а женщина очень такая маскулинная. Соответственно, меняется энергетика. Поэтому здесь рыцарь мечей говорит о том, что главное препятствие, во-первых, это то, как вы сами двигаетесь к своей цели. Во-вторых, высокий уровень конфликтности. То есть вам, очевидно, в этом месяце нужно быть не таким резким, каким вы можете быть всегда, не таким прямолинейным. В обязательном характере в этом месяце нужно соблюдать чувство такта, уважение к другим людям, не нарушать ничьи границы, при всем не нарушать свои границы. И ни в коем случае, как мне кажется, не вступать ни в какие дебаты с вашим руководством, с вашими родителями, если им уже много лет, потому что это взрослые люди, и в том числе с бывшими партнерами, мужьями, женами, не конфликтовать и не пытаться как-то прогибать свою линию, в то же время не давать возможность человеку гнуть свою линию. То есть вот будьте внимательны в этих вопросах. Путь, который вам предстоит пройти. Вот эта карта у нас настойчиво вывалилась, и это у нас первая история.
Вот у нас путь, да, который повторяет, по сути, некое послание от рыцаря мечей. Принцесса мечей говорит о том, что главный ваш путь – отстоять свои собственные ценности, избавиться собственноручно от тех вещей, которые в будущем вашу жизнь могут превратить в хаос или сделать ее какой-то проблемой. То есть ни в коем случае не бойтесь критики, не бойтесь конфликтов, ничего не бойтесь, будьте во всеоружии, изучайте какой-то материал, какую-то информацию, используйте его на пользу себе. И вот выпала, судя по всему, какая-то новая у нас дополнительная рекомендацион, да, от Таро Тота. Он говорит о том, что впереди у вас новой информации много будет. Путь, который вы будете проходить, прежде всего связан с информацией. Будет много новостей, будет каких-то много полезных вещей, которые принципиально важны для вашей новой жизни, вообще для вашего понимания текущих происходящих процессов. Здесь точно получение каких-то важных звонков, писем, сообщений, чего-то еще. Здесь подготовка к какой-то дороге. Я не знаю, может быть, у кого-то это будет командировка, может быть, здесь будет что-то еще, связанное с поездкой, когда вот все должно сойтись воедино. Какие-то все пазлы должны сложиться. Поэтому путь вас ждет точно интересный, путь познания. Прежде всего, я бы сказала, и путь научения. Вот чему-то будете учиться, что-то будете познавать. К чему придете в конце месяца, какой будет конечный результат или какая будет достигнута цель в этом лунном месяце? Пятерка кубков. Конечный результат или цель – это, конечно же, все-таки какое-то неприятное послевкусие, я бы даже сказала, разочарование от того, что, может быть, ваши усилия не принесли сразу вам тот результат, который нужен, может быть, от того, что здесь с какими-то вещами приходится прощаться, потому что они были не такие, как на самом деле мне надо, чтобы было что-то не то. В общем, здесь усталость такая и переживание. Усталость и переживание, и прежде всего, с точки зрения цели, цель четкая, конкретная и понятная, перестать страдать. Вот буквально так. Перестать страдать, перестать переживать, перестать разочаровываться, перестать попадать в ситуации, которые вам приносят какие-то эмоциональные проблемы, эмоциональный дискомфорт, в том числе, может быть, развернуться прежде всего к самому себе, к самой себе, а не к людям. Ну, на мой взгляд, такая немного парадоксальная вещь в контексте конечного результата. То есть какой-то здесь будет все-таки печаль, переживание, разочарование в чем-то. Ну, может быть, лучше, как говорится, поздно, чем никогда. Лучше один раз поплакать, чем потом переживать всю оставшуюся жизнь. Поэтому не пугайтесь ни в коем случае пятерки кубков. Это всего лишь проверочный этап жизни, который говорит, ты давно засиделся там, где тебе хорошо, пора добавить в свою жизнь что-то нового. Раз ты сам не хочешь, значит, мы тебе создадим условия, с помощью которых ты будешь меняться. Поэтому, если вы сами вот этот путь в контексте научения, изучения какой-то информации, каких-то определенных действий сами инициируете, сами пройдете, то тогда и карта это будет не настолько значительно влиять на ваше самочувствие психическое и физическое. Вот. Ну и что там у нас на дне колоды? Давайте посмотрим. На дне колоды у нас умиротворение, успокоение, достижение каких-то классных целей, желаний, счастья, ощущение вдохновения внутри себя. Видите, несмотря на то, что будут какие-то, может быть, слезы и переживания, все равно все будет классно. И стартует у нас колода с повешенного, то есть да что-то я вот как-то засиделся я здесь. Ничего вроде как я не хочу, при том, что не то чтобы я сам не хочу, я здесь переосмысляю, говорит повешенный, я получаю какие-то откровения. Физически я не могу сейчас повлиять ни на что, у меня нет таких прав, у меня нет таких возможностей. Все мои права абсолютно нивелированы во внешнем мире и погружены в какой-то мир нематериальный. Кто-то называет это тонким миром, кто-то это называет миром предвидения. Не знаю, что какой-то у нас тут интересный очень человек, который может, в принципе, читать это пространство, видеть глубокие детали. И вот что характерно, вот эта карта Таро Тота рассказывает нам о знании, а повешенный рассказывает нам о понимании каких-то скрытых, глубоких скрытых процессов. Такое чувство, что сейчас, в этом месяце, у вас начнется активно рождаться понимание внутренних деталей своей жизни, себя самого, своей работы, своих планов, что-то еще. То есть как будто вы увидите, что надо сделать, чтобы все было очень стабильно и хорошо работало. Кстати, по Таро курсы
По Таро-Тото есть очень много классных курсов у нас, которые можно учить в записи, поэтому пишите или приходите на индивидуальные занятия. Вот такая у меня здесь история, ребята. Я вам желаю всем отличного настроения. Берегите, пожалуйста, себя. Возвращайтесь к нам снова. Приходите к нам учиться. Пока-пока и до новых встреч.